Степан Кадашников, ветер войны. Как было много тех героев, чьи неизвестны имена, навеки их взяла с собою в свой край неведанный война. Они сражались беззаветно, покров последний берегли. Их имена приносят ветром, печальным ветром той войны. Порой слышны на поле боя десятки мирных лет. Прикрой меня, прикрою, Коля, и вспыхнет вдруг ракета свет. А Коля в этом тихом поле лежит, не встанет никогда. Лишь горький ветер порою напомнит страшные года. Сегодня мало кто заплачет, придя к могилам той войны. Но это все-таки не значит, что позабыли Колю мы. Мы помним это горе. Осталась в памяти война. И русское родное поле приносит ветром имена.